Два вида долгов. Один делает тебя рабом, другой– миллионером. Еврейская мудрость. Шалом, мой дорогой друг. Располагайся поудобнее. Сегодня у нас с тобой будет разговор не для всех. Разговор, который может показаться горьким лекарством, но поверь мне, именно такие лекарства и ставят на ноги. Я хочу, чтобы ты приготовился, потому что сегодня мы будем говорить о самом страшном слове в языке бедного человека, о слове, которое шепчут по ночам, когда не могут уснуть, о слове, которое заставляет сердце сжиматься от звонка с незнакомого номера. Это слово «долг», и я знаю, что ты сейчас чувствуешь. Я вижу это в твоих глазах, даже через этот экран. Ты думаешь, о чем этот старик говорит? Долг – это рабство. Долг – это яма, из которой не выбраться. Это позор, это слабость, это вечный страх. И знаешь что? Ты прав, абсолютно прав, но ты прав лишь наполовину. И именно эта половина правды держит 99% людей в бедности всю их жизнь. Потому что мой отец, благословенна его память, научил меня тому, чего не пишут в учебниках по экономике. Он показал мне, что долги бывают двух видов. Один вид долга – это яд, медленный, мучительный яд, который капля за каплей отравляет твою душу, крадет твое будущее и превращает тебя в раба с серой кожей и потухшим взглядом. А второй вид, о мой дорогой, второй вид долга – это самый мощный инструмент в руках Созидателя. Это рычаг, которым можно сдвинуть мир. Это семя, из которого вырастает финансовая свобода. Это то, что превращает простого человека в хозяина своей судьбы. И сегодня, клянусь, я научу тебя их различать. Так, как когда-то научил меня мой отец. Скажите мне, вы когда-нибудь просыпались в 3 часа ночи в холодном поту, когда темнота в комнате кажется не такой густой, как темнота в вашем будущем? Когда в голове, как назойливые мухи, крутятся цифры. Цифры счетов, цифры кредитов, цифры, которые вы должны отдать, но которых у вас нет. Это чувство, когда живот скручивает от страха перед завтрашним днем, знакомо вам? Когда ты смотришь на своих спящих детей и думаешь, а что я им оставлю, кроме своих долгов? Если да, то знай, ты не один. Миллионы людей по всему миру живут в этом тихом, невидимом аду. Они улыбаются на работе, они выкладывают красивые фотографии, но внутри у них выжженная пустыня. Они рабы. Рабы своих желаний, рабы своих ошибок, рабы процентов, которые капают, даже когда они спят. А теперь я скажу вам то, что заставит многих покрутить пальцем у виска. Я скажу вам, что долг – это не зло. Долг – это просто инструмент, как нож. В руках бандита нож – это оружие, несущее смерть. А в руках хирурга тот же самый нож – инструмент, спасающий жизнь. В руках мясника он разделывает тушу, чтобы накормить семью, а в руках художника вырезает из дерева произведение искусства. Проблема не в ноже. Проблема в том, кто держит его в руках, и самое главное, зачем он его взял. Большинство людей хватают этот нож за лезвие и потом всю жизнь удивляются, почему их руки в крови. Они берут рабский долг. Но есть и другие люди, немногие. Они берут этот нож за рукоятку. Они используют долг Созидателя. И именно этот долг прокладывает им дорогу к состоянию, о котором первые могут только мечтать. Сегодня я расскажу вам историю. Свою историю. Историю о том, как я, молодой и глупый мальчишка, едва не утонул в долговой яме, и как один суровый разговор с моим отцом на нашей тесной кухне изменил абсолютно все. Этот разговор сэкономил мне десятилетия ошибок и без преувеличения сделал меня тем, кто я есть. Оставайтесь со мной, потому что эта мудрость может стать и вашей. Я не родился с серебряной ложкой во рту. О нет. Я родился в маленькой квартирке, где зимой по углам рос лед, а летом единственной прохладой был сквозняк из форточки. Мой отец, Авраам, был сапожником.
Его руки пахли кожей, клеем и гуталином. Этот запах я не забуду никогда. Он был запахом честного, тяжелого труда. Мама, моя дорогая мама Сара, обшивала всю нашу улицу. Она могла из старого отцовского пальто сшить мне такие штаны, что все думали, будто они из самого дорогого магазина. Мы не голодали. Нет. У нас всегда была картошка, хлеб и мамина любовь. Но мы были бедны. Я остро чувствовал эту бедность. Я чувствовал ее, когда видел, как мои сверстники хвастаются новыми велосипедами, а я все лето чинил свой старый, передаренный от двоюродного брата. Я чувствовал ее, когда не мог пригласить девочку, которая мне нравилась, в кино, потому что денег хватало либо на 2 билета, либо на хлеб на завтра. И я возненавидел эту бедность. Не тихую и достойную бедность моих родителей, а свою собственную, унизительную. Мне казалось, что деньги — это ключ ко всему, к уважению, к любви, к свободе. И я решил, что у меня они будут, любой ценой. Когда мне исполнилось 19, я устроился на свою первую настоящую работу — помощником в лавку тканей. Я получал гроши, но для меня это были целые сокровища. И тут я совершил первую, самую страшную ошибку в своей жизни. Я попался в ловушку, в которую попадаются миллионы. Я увидел у хозяина лавки, господина Размана, золотые часы. Они блестели на его запястье, как маленькое солнце. Они не просто показывали время. Они кричали: «Я успешный человек. Я хозяин жизни». И я захотел такие же. Не точно такие же, конечно. Мне такие были не по карману. Но я нашел похожие, позолоченные, в витрине магазина напротив. Они стоили 3 моих месячных зарплаты. У меня не было таких денег. Но рядом с ценником была манящая табличка. Кредит всего 10% в месяц. 10%. Звучало так безобидно. Что такое 10%? Я был молод, полон сил. Я думал, поработаю сверхурочно, где-то сэкономлю, быстро отдам. Мой разум кричал мне: «Стой, это глупость». Но мое тщеславие, мое желание казаться, а не быть, шептало: «Купи, ты заслужил. Посмотри, как все будут на тебя смотреть. Эта девочка, Ревекка, она точно обратит на тебя внимание». И я купил. Я вышел из магазина с коробкой в руках и чувством эйфории. Я надел эти часы. Они тяжело и приятно давили на запястье. Я ходил по улице, выставляя руку так, чтобы все видели мой успех. Первые несколько дней я был на 7-м небе. А потом пришло отрезвление. Пришел день первого платежа. Я отдал почти половину своей зарплаты. И тут же понял, что на еду и оплату комнаты мне почти не остается. Я начал экономить на обедах. Потом я занял немного у друга. Потом еще немного. На 2-й месяц платеж показался мне уже не 10%, а целой вечностью. Часы на руке уже не радовали. Они стали напоминанием о моей глупости. Они тикали, отсчитывая не время, а дни до следующего платежа. Я стал раздражительным. Я плохо спал. Работа перестала приносить радость, потому что я знал, почти все, что я заработаю, уйдет в эту черную дыру. Я попал в рабство, добровольно надел на себя кандалы, и эти кандалы были сделаны из позолоченной латуни. Кульминация наступила через 3 месяца. Я просрочил платеж. Мне пришло письмо с угрозами. Я сидел на своей кровати в крохотной съемной комнатушке, держал это письмо в дрожащих руках, и слезы катились по моим щекам. Не от страха, от стыда, от осознания своей ничтожности и глупости. Я сын Авраама, который всю жизнь работал, не покладая рук, чтобы его семья ни в чем не нуждалась, променял свою свободу на кусок блестящего металла. В тот вечер я пришел к родителям. Я не мог больше это скрывать. Мама увидела мое лицо и все поняла без слов. Она молча обняла меня. А отец... Отец сидел за кухонным столом, пил свой вечерний чай и чинил старый ботинок.
Он даже не поднял на меня глаз, когда я вошел. Но я чувствовал его взгляд спиной. Я сел напротив. Тишина в кухне была такой густой, что ее можно было резать ножом. Слышно было только, как тикают старые ходяки и как отец скрипит шилом, протыкая толстую кожу. Наконец, я не выдержал. Я выложил все. Про часы, про кредит, про долг, про письмо. Я ждал крика, упреков, пощечины. Чего угодно. Но отец молчал. Он закончил с ботинком, отложил его в сторону, налил мне чаю и только потом посмотрел мне прямо в глаза. Его взгляд был не злым. Он был уставшим и печальным. «Сколько?» — спросил он тихо. Я назвал сумму. Он кивнул, как будто услышал то, что и так знал. «Дурак», — сказал он беззлобно. «Ты не просто дурак. Ты раб. Ты продал свое будущее время за побрякушку. Ты отдал свои еще не прожитые дни, свои силы, свои нервы в залог за то, чтобы какой-то прохожий на улице подумал, что ты важная птица. А ты не птица. Ты цыпленок, которого поймал хитрый лис». Он встал, подошел к старому буфету и достал оттуда жестяную коробку из-под чая. В этой коробке они с мамой хранили свои сбережения. То, что они откладывали годами, отказывая себе во всем. Он высыпал на стол мятые купюры и монеты. Он считал их медленно, тщательно. «Здесь хватит», — сказал он. «Завтра пойдешь и отдашь все до последней копейки. А часы эти...» Он на мгновение замолчал. «Часы эти ты продашь тому же магазину за полцены. Или просто выбросишь. Мне все равно. Я не хочу их видеть в этом доме». Я хотел было броситься ему на шею, благодарить, но он остановил меня жестом. «Сядь. Разговор не окончен. Я даю тебе эти деньги не в подарок. Ты вернешь мне их, работая. Каждый вечер после своей лавки ты будешь приходить ко мне в мастерскую и помогать. Будешь таскать кожу, чистить колодки, набивать каблуки. Будешь работать, пока не отработаешь каждую копейку. Но это не главное. Главное, чтобы ты понял». Он сел напротив меня, его руки, мозолистые и сильные, легли на стол. «Послушай меня, мальчик, и слушай хорошо, потому что я не буду повторять это дважды. Ты думаешь, долг — это зло? Ты ошибаешься. Долг — это огонь. Ты сунул в него руки, как неразумное дитя, и обжегся. Но огонь может и согреть, и сварить пищу, и осветить дом. Все дело в том, как и для чего ты его используешь. Есть долг раба, а есть долг созидателя. И пока ты не научишься их различать, ты так и останешься нищим, даже если будешь зарабатывать миллионы. В ту ночь на старой кухне, под тиканье часов, мой отец дал мне самый важный урок в моей жизни. Урок, который стоил дороже всех университетов мира. Отец взял со стола 2 куска сахара, положил их передо мной. «Смотри, ма», — сказал он, — «это деньги. Точнее, твоя возможность. Вот ты, у тебя есть выбор». Он взял 1 кусок сахара. «Ты можешь взять в долг, чтобы съесть этот сахар прямо сейчас. Ты получишь удовольствие на 3 секунды. А потом у тебя не будет ни сахара, ни денег, а только обязанность вернуть то, что ты съел, да еще и с процентами. Это когда ты покупаешь телефон, который не можешь себе позволить, одежду, чтобы произвести впечатление, машину, чтобы соседи завидовали. Ты потребляешь будущее. Ты берешь в долг у самого себя из завтрашнего дня, чтобы порадовать себя сегодня. Это и есть рабский долг». Он говорил просто, но каждое его слово входило в меня, как гвоздь. «Почему он рабский?» — продолжал отец, глядя мне в глаза. «Потому что он не создает ничего. Он только уничтожает. Вещь, которую ты купил, начинает терять в цене в ту же секунду, как ты за нее заплатил. Твой новый костюм завтра станет старым. Твоя машина через год будет стоить вдвое дешевле. Ты платишь проценты за актив, который умирает. Это все равно, что платить за аренду дохлой лошади. Ты не едешь на ней, а просто тащишь на себе ее труп и еще приплачиваешь за это.
Этот долг накладывает на тебя цепи. Он заставляет тебя держаться за нелюбимую работу, потому что тебе нужно платить по счетам. Он лишает тебя возможности рисковать, начинать что-то свое. Он крадет твою свободу выбора. Ты становишься рабом банка, рабом магазина, рабом вещи. Я смотрел на первый кусок сахара, и мне казалось, что я вижу в нем те проклятые часы. Я видел в нем миллионы людей, которые каждый день идут на каторгу, чтобы оплачивать вещи, которые им на самом деле не нужны, чтобы впечатлить людей, которым на них на самом деле наплевать. А теперь смотри сюда. Отец указал на второй кусок сахара. Есть другой путь. Долг Созидателя. Это когда ты берешь в долг не для того, чтобы съесть сахар, а для того, чтобы купить на эти деньги еще 10 кусков сахара по оптовой цене, пойти на рынок и продать каждый из них с наценкой. Ты вернешь долг, заплатишь проценты, и у тебя на руках останется прибыль. Твой долг не уничтожил ценность. Он ее создал. Он наклонился ко мне через стол. Его голос стал тише, почти заговорщическим. Пойми простую вещь, сын. Бедный человек берет в долг, чтобы потреблять. Богатый человек берет в долг, чтобы инвестировать, чтобы купить то, что будет приносить ему еще больше денег. «Что это может быть?» — спросил я. «Что угодно», — он развел руками. Старый сапожник, вроде меня, берет в долг, чтобы купить новую швейную машинку, которая позволит ему работать вдвое быстрее и брать больше заказов. Он отобьет стоимость машинки за полгода, вернет долг, и следующие 10 лет эта машинка будет кормить его семью. Это долг Созидателя. Фермер берет в долг, чтобы купить хорошее зерно и арендовать поле. Осенью он соберет урожай, продаст его, вернет долг и останется с прибылью. Это долг Созидателя. Умный человек берет в долг, чтобы пойти учиться на востребованную профессию. Да, он будет платить за обучение несколько лет, но потом всю жизнь его новые знания и навыки будут приносить ему доход, который в десятки раз превысит сумму долга. Это самый лучший долг Созидателя. Он снова взял 2 куска сахара. Рабский долг – это пассив. Это гиря на твоей ноге. Долг Созидателя – это актив. Это инструмент в твоих руках. Прежде чем взять в долг хотя бы 1 копейку, ты должен задать себе всего один вопрос. Главный вопрос твоей финансовой жизни. То, на что я беру эти деньги, положит мне в карман больше, чем я за это заплачу, или заберет из него. Если ты берешь кредит на новый iPhone, ответ – заберет. Это рабский долг. Если ты берешь кредит на курсы программирования, после которых твоя зарплата вырастет вдвое, ответ – положит. Это долг Созидателя. Если ты берешь кредит на шикарную свадьбу, чтобы пустить пыль в глаза сотни гостей, ответ – заберет. Рабство. Если ты берешь ипотеку на маленькую квартиру, чтобы сдавать ее в аренду, и ежемесячный платеж от арендатора перекрывает твой платеж банку, ответ – положит. Созидание. «Запомни», — сказал отец в конце, — «мир специально устроен так, чтобы толкать тебя к рабскому долгу. Повсюду кричит реклама. Купи сейчас, плати потом. Живи на полную катушку. Ты этого достоин». Они не хотят, чтобы ты думал. Они хотят, чтобы ты чувствовал, чтобы ты завидовал, чтобы ты покупал эмоции. Потому что на твоих рабских долгах строятся их империи, а путь Созидателя – он тихий. Он требует дисциплины, терпения и ума. Он требует сначала думать, а потом делать. Выбирай, мальчик. Кем ты хочешь быть? Рабом с позолоченными часами или свободным человеком с мозолистыми руками? В ту ночь я не спал. Я лежал и снова прокручивал в голове слова отца. 2 вида долга – пассив и актив, потребление и созидание. Это было так просто и так гениально, как будто пелена спала с моих глаз. Я понял, что всю свою недолгую жизнь гнался не за тем. Я хотел казаться богатым, вместо того, чтобы становиться им.
На следующий день я отнес деньги в банк. Я продал часы. А вечером пришел в мастерскую к отцу, и следующие полгода, каждый вечер, я отрабатывал свой долг. Я дышал пылью, сбивал пальцы молотком, но я чувствовал себя самым свободным человеком на свете. Потому что я возвращал не просто деньги, я возвращал свою честь и свое будущее. Прошли годы, много лет. Отцовская мастерская превратилась в небольшую обувную фабрику. Потом появились магазины. Я узнал, что такое большие деньги и большие риски. И да, я брал в долг. Много раз. Я брал кредиты на закупку оборудования, на аренду новых помещений, на расширение бизнеса. Это были огромные суммы, от которых у меня, молодого, закружилась бы голова. Но я больше никогда не боялся долга. Потому что перед каждой сделкой я мысленно садился за тот старый кухонный стол и задавал себе один единственный вопрос, которому научил меня отец. Это рабство или созидание? Это убьет мои деньги или заставит их рожать новых детей? И если ответ был созидание, я действовал смело, потому что я использовал долг как инструмент, а не как наркотик. Так в чем же главная мудрость, которую я хочу до вас донести сегодня? Она проста. Перестаньте бояться слова «долг» и начните его понимать. Долг — это не добро и не зло. Это рычаг. Вопрос лишь в том, куда вы его направляете — вверх или вниз. Безжалостно истребите в своей жизни все рабские долги. Посмотрите на свои кредитные карты, на свои потребительские кредиты. Это ваши цепи. Составьте план и избавьтесь от них. Перестаньте покупать пассивы в кредит. Никогда. Это финансовое самоубийство. Ищите возможности для долга созидателя. Вместо нового телефона купите в кредит онлайн-курс, который даст вам новый навык. Вместо поездки в отпуск на заемные деньги возьмите небольшой кредит и купите профессиональный инструмент, который позволит вам начать свое маленькое дело. Учитесь, развивайтесь, инвестируйте в то, что растет в цене. И главный такой актив – это вы сами, ваши знания и ваши умения. Измените мышление с потребителя на созидателя. Перестаньте думать, что я могу купить, чтобы получить удовольствие. Начните думать, куда я могу вложить деньги, даже заемные, чтобы создать ценность и получить прибыль. Никто не придет и не спасет вас. Ни правительство, ни начальник, ни выигрыш в лотерею. Ваша финансовая свобода начинается не с повышения зарплаты. Она начинается в вашей голове. В тот самый момент, когда вы решаете перестать быть рабом своих желаний и стать хозяином своего капитала. Начните прямо сегодня. Не ждите понедельника или Нового года. Возьмите лист бумаги. Разделите его на две части. В одной напишите все ваши рабские долги. В другой подумайте, на что бы вы могли взять долг созидателя. Даже если это будет маленькая, крошечная сумма. Купить 10 книг по вашей профессии. Оплатить 1 урок с репетитором. Это будет ваш первый шаг. Самый важный. Эта мудрость, которой я делюсь с вами, досталась мне дорого. Она оплачена мозолями моего отца и моими юношескими слезами. И это лишь малая часть того, что я хочу вам рассказать. Впереди у нас еще много разговоров о том, как правильно экономить, как заставить деньги работать на тебя, как воспитывать детей, чтобы они понимали цену копейки. Если сегодняшний разговор коснулся вашего сердца, если вы почувствовали, что это тот самый знак, которого вы ждали, сделайте простую вещь. Подпишитесь на этот канал. Это ничего вам не стоит, но для меня это будет знаком, что наш разговор важен, что мудрость, проверенная поколениями, находит отклик в ваших душах. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить нашу следующую встречу. В следующий раз я расскажу вам, как один разговор со старым торговцем коврами научил меня главному секрету любых переговоров, который помогает добиваться своего и в бизнесе, и в жизни.
А сейчас я хочу, чтобы вы написали в комментариях всего одну фразу. «Я выбираю созидание». Пусть это будет ваше обещание самому себе. Ваша первая декларация свободы. Шалом вашему дому. Пусть мудрость и достаток всегда будут с вами. До встречи.